Доброго времени суток, это канал Котельный Доктор. Со второго дубля снимаю вам вторую часть видео про ремонт теплообменника для Baxi EcoForm. Первый дубль сильно затянулся, если все тонкости буду вам показывать, то видео выйдет на час, ребят. Но тонкости основные показать обязан. Значит, на что обратить внимание? Тяжело будет вставлять вот этот патрубок. Некоторым ребятам приходилось снимать даже газовый клапан. Из-за чего? Из-за того, что когда у нас вот здесь мы не можем отогнуть, видите, мне приходилось тут повоевать. Но у меня получилось и так. Значит, что я сделал? Значит, здесь у нас обратно поставлены все колечки, кольцевые прокладочки. На кольцевые прокладочки мы обращаем особое внимание, потому что они у нас стоят на самых важных местах, то есть на подаче, обратке. Спрашивали вы, какой смазкой я пользуюсь для кольцевых прокладок, для того, чтобы они у нас сохраняли свою эластичность. Ну, вот такая смазочка. Сейчас покажу, как выглядит. Есть Рихау такого плана немецкие, есть, не буду называть, рекламировать марку. Вот у нас смазка, она обычная нейтральная силиконовая смазка. Вы и кольцевые прокладочки помазали, и внутри штуцера, грубо говоря, подсоединительные помазали. Значит, пайка. Вот что у нас, как это все выглядит. То есть опаяно у нас с запасом. Оба патрубка, здесь было вытравлено все, и опаяно хорошенько. Также и та сторона опаяно тоже с хорошим запасом. Патрубок вот этот паять нужно хорошенько. Видите, как напаяно? Вот, потому что, возможно, вам придется его немного пошевелить. Жертвой времени и отсутствия обслуживания пал расширительный бак наш старый. Я сделал видео такое инстаграмного плана для лайфхак, как проверить бак, но вам чуть подробнее расскажу. Вчера накачали, поменял здесь ниппель, можно проверить мыльным раствором. Не травит? Хорошо. Может мембрана себя сразу не показать. День постояла, сегодня замеряю, 0. Накачиваем, снимаем вот сюда мыльным раствором, и вот отсюда идет пена. То есть, если у вас отсюда идет воздух при накачанном бачке, то все, можно выбросить на свалку. Едем дальше. Здесь мы все более-менее привели в порядок, почистили, ну, в божеский вид, как говорится, привели. Значит, нам приходилось доставать дымоход немножко вперед выдвигать, потому что по-другому не получилось бы достать бачок. Он у нас чисто вверх уходит. Собрали, значит, я начинаю точно так же, ставлю теплообменник. Сначала поставил этот патрубок на место, потом закрутил вот тот шурупчик дальний. Потом я поставил правую сторону теплообменника на место, потом я вставил вот этот вот клипсу нашу, которая уже подржавела чуть-чуть. Мы ее брызгаем проникающей смазочкой, допустим, там. Так же, как и вот места, которые коррозировали, вы ржавчину как бы, ну, не бойтесь вот такой ржавчины. Это внутренняя часть дефлектора, где турбина стоит. Это частое явление на экофорах вообще сплошь и рядом. Побрызгайте просто проникающей смазкой, она даст масляную пленку. Так, здесь мы сделали, поставили, клипса стоит вот так. Понятно, да? Если она торчит, может теплообменник сорвать. Значит, она не зашла в две дырочки. Там две дырочки прямо, она должна зайти. Дальше левая сторона, естественно, мы меняем ржавую старую клипсу на новую красивую, да, и желательно из нержавейки. Клипсу из нержавейки вы можете магнитиком проверить. Есть, конечно, которые магнитятся, ну вот эти нержавеют. Так, замечательно, это мы сделали. Дальше, здесь у нас сейчас, возможно, будет плохо остановиться зажим для датчика закипания. Потому что обычно утолщается из-за пайки вот это место, из-за этого зажим не становится. Ну, это мы сделаем. Здесь поставили. Здесь мы закрутили, не забыв поставить 3/4 прокладку. Когда мы пылесосили котел, мы обязательно перед этим убрали все прокладки, которые возможно. Либо у вас их засосет, затянет в пылесос. И понятно, да, что будет. Значит, у нас прокладки здесь нестандартные, как на манометре, да, как и вот здесь у нас резьба вообще метрическая. Не пытайтесь туда 3/8 свои пихать, ничего там не получится. Вот, то есть постарайтесь их не потерять. У меня разные есть в наборе, и такие, но вдруг у вас не будет под рукой, допустим. Так, все, мы это собрали, все дело. Вот на данный момент нам осталось поставить сейчас блок насоса, прикрутить предохранительный клапан, и мы можем проверять гидравлику, давать давление. Приступаем к подпитке, открываем, смотрим, что там у нас. Я открыл кран отопления, там еще было какое-то давление. Я открываю кран вращающийся, а сам, если честно, шаровым пользуюсь, потому что его быстрее закрыть, открыть. Я так делаю. Так, запитываем. Надеемся, что сейчас у нас ничего на нас не потечет. Ну, полторашечку сделали. Замечательно.
Так, пока у вас гидравлика, вот почему я так сделал. Я сейчас дал давление, и я потихоньку остальные все моменты собираю, да. А за это время у нас тут все прокладочки, если где-то что-то у нас как бы хочет здесь сопливить, да, оно уже начнет как бы. И здесь у нас все мы сможем просмотреть. То есть дайте время чуть-чуть отстояться, пока вы собираете обратно горелочку, ставите турбину, выравниваете обязательно ребра на теплообменнике после пальчика, они вот тут у нас тут немножко погнулись. В общем, вам есть пока чем заняться. Ну, вот как-то так. Собрали, все поставили на место. Кто не поймет, как собирать, смотрите первую часть этого видео. Поставили здесь все на место. Турбинка на месте. Вам показываю сверху, конечно, мы тоже котел порядочек привели. Когда ставите дымоход, рекомендую манжеты вот так заворачивать до того, как вы стыкуете трубу. А потом обратно пальчиками вы ее уже легко поставите. Так, ну что, время пуска пришло. Как я обычно делаю, я делаю так. Я снимаю один провод, чтобы на стартовом давлении запускаться. Но перед этим, с закрытым газом, я включаю котел для того, чтобы посмотреть, куда у нас бьет из крана горелки. От 2 до 3 мм просит производитель у нас. Все нормально, все бьет хорошо. То есть теперь можно открывать газ. Ну, вся горелочка у нас, естественно, работает, поскольку она промыта. Как бы так. То есть сейчас мы проверим на минимальном давлении и на максимальное выведем. Тоже посмотрим, как у нас работает гидравлика, как работает трехходовой кран. Проверим, как у нас работает на ГВС. Ну все, финиш, друзья мои. Вот так выздоровел наш Baxi Eco 4. Я вам обещал сказать, какого он года. 2013, то есть сейчас ему 5 лет полных. Все у нас хорошо, все у нас работает, все системы в норме, работать ему еще не 1 год. Так что так, берегите своих пациентов, подписывайтесь на канал. Спасибо всем, кто уже подписался. Ёшкин кот, я ж не той стороны насос поставил, да. Шучу. Всем пока. Эй, забыл, слушай, извини, вот эту поставил. И эту поставил, ну теперь точно все.